Ганжур имеет 108 томов и написан на тибетском языке. Его содержание приписывается к словам самого Будды Шакьямуни, сказанные им 2500 лет назад. Впервые ганжур перевели на монгольский в XVII веке. Один из экземпляров перевода сейчас хранится в фонде редких изданий Национальной библиотеки. Открытый доступ к ним запрещен, поэтому широкой публике увидеть и уж тем более прикоснуться к святыне не дано. Отсюда и дефицит информации среди населения. Официальная работа по расшифровке текстов Ганжура началась год назад. Хотя глава центра Цок Цагейн Хорден, священник Буян Делгер, еще 10 лет назад начал переносить тексты на привычную для современной молодежи кириллицу. Сейчас вместе с ним над материалом каждый день работают несколько учеников. Перевод был сделан 300-400 лет назад. Переводческая история хранит в себе богатство письменной культуры и лингвистики. Когда мы сделаем так, чтобы книги смогли прочесть даже непосвященные, культура начнет возрождаться. Люди начнут понимать сущность вещей. Наследие страны тоже содержится в этих письменах. Также некоторые научные открытия могут быть подтверждены. Поэтому мы и работаем над этим. Ганжур включает 1161 произведение. Тантры, сутры, разнообразного содержания в прозе и стихах. Беседы будут с учениками о нравственности и философии, большей частью в форме притч или поучительных рассказов. Сотрудники центра за месяц транскрибируют четыре тома. По их подсчетам, работа будет завершена к маю 2016 года. Сейчас в типографию сданы первые тома. Монгольский перевод сравнивается с вариантами на манжурском, китайском, тибетском, санскрите. Перевод Ганжуры ведется во всем мире. Каноны могут стать окном к умственному просвещению, могут помочь выйти из лабиринта невежества. В развитых странах Америки, Англии, европейских государствах стремятся Ганжур перевести на свой язык. Считается, что чтение этих канонических произведений помогает человеку развить свой ум и возвыситься, жить во благо народа и развития своей страны. Капитальный труд переписчиков и ученых должен стать большим открытием жизни общества. Но, как отметили сотрудники Центра, при всей важности их работы требуется вмешательство государства, потому что финансовая сторона деятельности решена не полностью.